Здравствуйте, ребята! Тема тепловые двигатели, коэффициент полезного действия теплового двигателя. Что нам сегодня необходимо будет выполнить? Рассмотрите краткий тезисный конспект. Затем нужно вам выполнить конспект в тетради. Дескрипторы, критерии оценивания у вас также есть в маршрутном листе. То есть за конспект максимальное количество баллов 3 балла. Затем вам необходимо будет решить 2 задачи. Итак, давайте вначале мы сейчас с вами рассмотрим, что же такое тепловой двигатель. Тепловым двигателем называется устройство, способное превращать полученное количество теплоты в механическую работу. Любой тепловой двигатель состоит из 3 основных частей. Это нагреватель рабочего тела и холодильник. Обратите внимание, что температура Т1 это есть у нас температура нагревателя. Т2 это температура холодильника. Рабочим телом у нас является газ или пар. То есть мы видим, да, если количество теплоты Q1, это у нас обозначается количество теплоты нагревателя. Q2 это количество теплоты холодильника. Итак, давайте мы сейчас с вами разберем задачу. Чему равен КПД теплового двигателя, если температура нагревателя 227 градусов Цельсия, а холодильника 27 градусов Цельсия. Итак, сейчас мы записываем с вами дано. Дано. Температура нагревателя Т1 227 градусов Цельсия. Температура холодильника Т2 27 градусов Цельсия. Нам нужно найти КПД. КПД у нас обозначается буквой, называется это. Ребятка, буква, вот обратите внимание, как пишется это. Вы, наверное, уже заметили, да, что прочитали, что температура нагревателя измеряется у нас в кельвинах. И температура холодильника тоже в кельвинах. Значит, нам необходимо то число, которое у нас дано градус Цельсия, нам нужно перевести в кельвины. То есть мы должны прибавить 273. То есть 227 прибавляем 273, получается 500 кельвинов. Пишем 500 кельвинов. И затем дальше температуру холодильника также переводим в кельвинах. 27 плюс 273 будет 300 кельвинов. И теперь решение. Итак, в нашем маршрутном листе представлены 3 формулы КПД. Но мы по условию давайте посмотрим, какая же нам формула все-таки пригодится для решения этой задачи. Эта формула это равно Т1 минус Т2 делим на Т1 умножаем на 100%. То есть по условию у нас все величины известны. Теперь мы подставляем значение. 500 кельвинов минус 300 кельвинов делим на 500 кельвинов. Так. И умножаем, ребят, на 100%. Обязательно умножаем на 100%. Теперь 500 минус 300 будет 200 кельвинов. Делим на 500 кельвинов. Умножаем на 100%. Итак, кельвин здесь у нас сокращается. 200 делим на 500. У нас получается 0,4 и умножаем на 100. То есть 0,4 умножаем на 100 будет 40. 40%. Ответ 40%. То есть таким образом мы с вами решили, рассмотрели задачу. Вот у вас вторая задача подобная вот этой задаче. И третью задачу
вам необходимо, спрашивается, да, там тоже по формуле у нас КПД, необходимо нам найти температуру нагревателя. То есть в третьей задаче эта же формула у нас применяется Т1 минус Т2 делим на Т1, умножаете на 100%. То есть из этой формулы вы выражаете температуру нагревателя. Выразите температуру нагревателя и затем подставите значение, и таким образом вы сможете вычислить данную температуру.